доплыли до пирса. Мы заплыли за пирс. Смотрели Херсонес. Время направляться домой. Вот такое сегодня великолепное небо. Все, правильно угадали, перед нами буёк. Вон там странный белый купол. Это типа театральная улица. Ну, знаете, типа плевок в душу культурного человека, надругательство над словом театр. Ну, стандартное новое искусство.
краб. Подозреваю, что каменщук, но не понимаю, маме покажу, она скажет. Как вы поняли по крику, я предприняла попытку его поймать, и он встал в боевую стойку. Смотрим дальше. Здоровый. И он, если укусит, точно будет больно. Нет, я этого не хочу.